В советское время было принято представлять кочевников как орду дикарей, которые скакали на лошадях, всех грабили, убивали, собирали дань, пировали. Вы знаете, этот образ до сих пор транслируется, например, в некоторых современных фильмах и в мультфильмах. Вот в России очень популярны мультики про богатырей. Там главным врагом богатырей являются некие кочевники. Никто не говорит, кто они, но образ гротескный, неприятный, кривоногий, с узкими глазами, кривыми саблями, мохнатыми шапками, верхом на лошадях. Это собирательный образ якобы всех врагов Древней Руси. Печенеги, половцы, монгол-татары. Собирательный и очень неприятный образ. К тому же он не имеет ничего общего с действительностью. Нет, конечно же, различные кочевые племена время от времени совершали набеги на оседлые русские поселения. Те же печенеги и половцы. Но спрашивается, а как орда дикарей смогла завоевать прогрессивное развитое государство, Русь, украсно украшенную, с городами и многими церквями, которая во всем якобы кочевников превосходила? Как-то в голове не укладывается, правда? Были мы сильными, великими и могучими, прискакала орда дикарей на мохнатых лошадках и осталось пепелище. Может быть, их было слишком много, говорят историки советского периода. 400 тысяч, 500 000, да миллион пришел. Русские просто грудью встали, спасли Европу от набегов варваров. Но спрашивается, если их было 500 000 человек, чем они лошадей кормили, если шли от 3 конь каждый? 1,5 миллиона коней, да они Волгу выпьют по дороге. Опять же не складывается. Где они сено брали? Поход-то был зимний. Где они брали сено зимой, если все сжигали? Очень много было нестыковок, но нам, советским школьникам, в голову не приходило все это проверить. Слишком много на нас давили со всех сторон. Говорили, орда это зло, зло, зло. Отсталая варварская орда отбросила Русь в развитии на 300 лет назад.